Мировой суд Бершева продлил на 5 дней срок содержания под стражей 52-летнему водителя, причастного к аварии на шоссе номер 90, в результате которой погибли 8 членов семьи Атар. Мужчина подозревается в управлении транспортным средством под воздействием наркотических веществ. Кроме того, стало известно, что на счету у этого водителя более 20 транспортных правонарушений. В студии со мной адвокат, специалист по дорожному праву Юрий Брандт. Господин Брандт, здравствуйте. Здравствуйте. Все это отягчающие обстоятельства? Естественно. Одно то, что водитель во время совершения аварии или до совершения аварии употреблял наркотические какие-то средства, либо алкоголь, к примеру, это приводит к тому, что параграфом обвинения служит непредумышленное убийство. Вместо обвинения в нормальной аварии, да, с летальным исходом, это причинение смерти по неосторожности. Разница между этими двумя параграфами: причинение смерти по неосторожности — это до 3 лет лишения свободы, непредумышленное убийство может дойти до 15 лет лишения свободы. То есть это является отягчающим обстоятельством, что в конечном итоге приводит к большому тюремному заключению. А многочисленные правонарушения, которые происходили до непосредственно это аварии? принимает во внимание, когда судья назначает приговор. Естественно, чем больше нарушений в прошлом, тем приговор будет суровее. То есть, если есть какой-то рецидив, речь идет о водителе-рецидивисте, который постоянно нарушает правила дорожного движения, приговор ему будет намного суровее, чем приговор водителю, для которого это вообще первое нарушение. И, соответственно, полиция начинает расследовать это дело совсем под другим обзором. Это дело будет уже рассматриваться не в мировом дорожно-транспортном суде, это дело будет рассматриваться в областном суде, так как речь идет о действительно тяжелом преступлении, лишение свободы за которое выше, чем 5 лет. Кстати, в таком русле рассматриваются любые аварии с летальным исходом или конкретно те аварии, где еще и предполагаемый виновник является нарушителем? Именно аварии, в которых существует обвинение в непредумышленном убийстве. То есть, если есть какое-то побочное нарушение, как вождение в нетрезвом состоянии, либо вождение с большой скоростью, которая превышает во много раз скорость разрешенную, человек будет обвиняться в непредумышленном убийстве вместо определенного параграфа для аварий с летальным исходом, причинения смерти по неосторожности. Это, соответственно, наказание разное, наказание другое, и суды уже совершенно другие. И судьи совершенно другие. Кстати, а какой порядок рассмотрения дел, ну, например, конкретно в этом деле, как рассматривается? Смотрите, на данный момент полиция говорит только об индикации нахождения у него каких-то наркотических средств, в моче, в крови. То есть для того, чтобы получить окончательную проверку, они должны отправить это в токсикологическую экспертизу. Это берет до 2 недель. На данный момент у них есть подозрение и какая-то индикация. Есть приборы, которые это определяют. И, соответственно, в зависимости от этого они расследуют. Плюс они должны сделать экспертизу аварии и решить, как именно произошла эта авария. Речь идет о трассе с одной полосой в каждую сторону. То есть кто-то перешел на встречную полосу, и кто-то сделал эту аварию. Вопрос, кто? Либо водитель, который остался в живых, либо водитель, который, к сожалению, погиб. И существуют всякие экспертизы для того, чтобы определить, где именно точка столкновения, кто именно перешел на встречную полосу. Я могу сказать просто об этой трассе. Это уже не первая авария на этом месте. Это трасса с одной полосой в каждую сторону, без разделительного забора между этими полосами. То есть, соответственно, малейший переход на встречную трассу для обгона, либо потери управления, либо, не дай бог, что-то с колесом, приводит к лобовому столкновению и к жертвам, тяжелым жертвам, либо к летальному исходу. Буквально вчера общались с представителями полиции, они как раз говорят о том, что конкретно на этом отрезке трассы есть достаточно широкая обочина. То есть это не помогает. Смотрите, да, обочина — это с правой стороны. Если водитель теряет управление и переходит в правую сторону, ничего страшного, он просто может быть съехать на обочину, максимум перевернуться. Но если водитель совершает обгон без явной видимости, либо водитель теряет управление, и машина уходит влево, либо у нас лопает переднее левое колесо. При этом машина, если лопнет переднее левое колесо, машина уходит в левую сторону. Соответственно, при скорости 90 км в час нужна доля, какие-то секунды для того, чтобы перейти на встречную полосу и совершить лобовое столкновение. То есть при любом случае, в том случае, если машина уходит в левую полосу и столкновение будет лобовое, будут жертвы и очень тяжелые жертвы. Конкретно в этом случае Мировой суд Бершева продлил
продлил на 5 дней срок содержания под стражей водителя, причастного к этому ДТП. Насколько часто в своей практике вы встречаетесь с подобным развитием событий? Как правило, если речь идет об обвинении в непредумышленном убийстве, всегда суд даст полиции какое-то время на расследование этого дела. То есть всегда этот водитель, как мера пресечения, он останется под стражей. Для чего это делается? Для того, чтобы, может быть, есть какие-то свидетели, которым водитель может помешать, этот подозреваемый, чтобы он не мешал следствию, чтобы он не путал следствие, чтобы он не прятал какие-то доказательства. И, возможно, они также говорят, что он какая-то опасность для общества, если его отпустят. Может быть, он опять сядет в автомобиль, будет использовать какие-то наркотические средства и сделает опять такую ситуацию, либо такую аварию. Соответственно, полиция в этом случае требует меры пресечения. Ну, то есть для этого запроса должны быть изначально какие-то обоснованные доводы? То есть первый довод — это то, что будет подано обвинительное заключение, и второй довод, что водитель представляет на данном этапе опасность для общества. То есть это человек, который находится под наркотическим каким-то опьянением, либо человек, который совершил какую-то аварию, которую нужно расследовать. В среднем на подобного рода аварии сколько времени уходит на расследование до вынесения решения суда? Смотрите, примерно полиции нужно до полугода для того, чтобы закончить расследование. Тут уже идет речь о полицейских экспертах. Они должны собрать все факты, все доказательства, они должны сделать проверку, они должны поставить машины на точку столкновения, чтобы действительно убедиться, какая именно из них во время столкновения была на противоположной полосе и, соответственно, нарушила правила. Все для этого делает эксперт, они все фиксируют, снимают, опрашивают свидетелей. Примерно полгода, и дело находится в прокуратуре для подачи обвинительного заключения. Еще один аспект. В авариях с летальным исходом водителя сразу лишают прав на 90 дней. Простой аварии на 60 дней. В течение этих 90 дней в таких авариях, как правило, полиция и прокуратура уже подают обвинительное заключение в течение 90 дней и просьба о лишении прав водителя до окончания судебного слушания. И, как правило, они им это разрешают, и они это получают. Предлагают с междугородних шоссе перенестись на городские дороги. Буквально в ближайшее время вводятся новые правила, которым должны следовать люди, применяющие электрические велосипеды для передвижения с точки А в точку Б. Самое интересное правило, самое нужное правило, которое приняли и которое войдет в жизнь с 1 января, это то, что водителям электровелосипедов придется делать специальное водительское удостоверение. Мало того, им нужно будет сдавать специальный экзамен теории для того, чтобы получить это удостоверение. То есть на данный момент у нас есть водители транспорта, которые достигают скорости 40 км в час, которые не останавливаются на красный свет, которые являются участниками движения, они находятся на трассе. И, возможно, эти водители совершенно не знают правил дорожного движения. Возможно, они не знают, что нужно ехать только на зеленый свет, что нужно останавливаться на знак «стоп», что нужно придерживаться правой стороны дороги. И из-за этого действительно происходят эти аварии. Соответственно, Министерство транспорта пришло к выводу, что данные водители будут сдавать специальный экзамен на теории, на знание правил дорожного движения. В том случае, если они его сдадут, они получат права и удостоверения и будут законно находиться на трассе и будут законными участниками дорожного движения. Это касается не только электровелосипедов, но и электросамокатов. Также это транспортное средство, приводимое в движение электромотором. Теперь, что будет с людьми, у которых уже есть права на управление автомобилем или мотоциклами? Они автоматически смогут водить транспортное средство, которое находится рангом ниже того удостоверения, которое у них имеется. Так же самое, как водители автобуса имеют право водить такси. Водители грузовиков имеют право водить частные автомобили. То есть, если это рангом ниже, они имеют автоматически право водить это транспортное средство. Кто должен следить за соблюдением закона и каковы санкции за его нарушение? Смотрите, на данный момент, естественно, за любым соблюдением закона должна следить полиция. Что является интересно в электровелосипедах, это то, что муниципальные полицейские также имеют право давать штрафы велосипедистам, которые едут по тротуарам, которые не соблюдают правила дорожного движения. Да, действительно, муниципалы тут будут иметь полные права для того, чтобы штрафовать и как-то контролировать это законодательство. Юрий Брандт, большое спасибо. Спасибо вам.